Время – это дитя. Какой же ты жалкий. Ты не должен был родиться человеком. Ты хотя бы можешь вспомнить свои сны? Сны, которые приносят тебе больше удовольствия, чем реальность. Врешь всем, что тебе не снятся сны, потому что ты особенный, потому что ты глупый. Один простой кадр из всех часов моих сновидений.
стена, покрытая надписями. И глаз, смотрящий прямо на тебя.
Домали. Mezzanotte. Mezzanotte. Luna. Luna. La sera. La sera. Le otto. Le otto. Domani. Domani. Marcoledì. Marcoledì. Venerdì. Venerdì. Marzo. Marzo. Dicembre. Dicembre. Primavera. Primavera. Mezzanotte. Mezzanotte. Luna. Luna. La sera. La sera. Le otto. Le otto. Domani. Domani. Marcoledì. Marcoledì. Venerdì. Marzo. Marzo. Primavera. Mezzanotte. Mezzanotte. Luna. Luna. La sera. La sera. Le otto. Le otto. Domani. Domani. Venerdì. Venerdì. Marzo. Marzo. Dicembre. Dicembre. Primavera. Primavera. Luna. Luna. La sera. La sera. Le otto. Le otto. Venerdì. Venerdì. Marzo. Marzo. Dicembre. Dicembre. Только представь, можно дирижировать несколькими людьми сразу. Понимаешь это? У меня будет группа. Я смогу передать всю электрическую силу. Я смогу поменять жизнь. Ты понимаешь, я смогу это сделать. Ты понимаешь, что я это сделаю. Ты не можешь этого понять? Но это не нужно. Нужно желание. Желание нужно. Не нужны ноты. Зачем они? Я сказал, что у меня будет группа, а значит, группа у меня будет. И я ее делаю.
Ты ничего не хочешь мне сказать? Где мы ее видели последний раз? Подожди, мы ходили, да, мы тут по этажу. А где мы ее последний раз могли? Иногда так хочется, чтобы мой голос и мысли услышали все на планете. Никто не представляет, как хочется превратиться в морскую пену и исчезнуть. Хочется больше никогда не испытывать чувств, не любить, не смеяться, просто погрузиться в себя, залечь на дно и никогда оттуда не подниматься. Когда же настанет этот день, когда я смогу стать морской пеной и уплыть далеко в океан? Где твой дом? Везде. Да, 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 да,
Миша! Ты просто, не следишь за этим, а я объяснял... Загружок, ну поезд, да, что все, пускай. Ну, понимаешь, он вообще не занимается. И он уже начал работать, насколько я поняла. Как это все будет? Ослабевших рук можно без записи, ты уже тут. Каждый твой палец одеревеневший брут. Клуб ослабевших рук, пропуск будет излишним, ты уже тут. Каждый твой палец одеревеневший брут.
ослабевших рук не успеешь опомниться, ты уже тут. Клуб ослабевших рук не успеешь оглянуться, и ты уже тут. Клуб ослабевших рук, ослабевших рук, ослабевших рук. Клуб ослабевших рук, ослабевших рук. Тут я всецело проникся нежностью мира.
забыла! Ну, давай. Ты серьезно здесь будешь рисовать? А что не так? Блин, пойдем нормальную стену найдем. Ну, чё? Стоп! Что для тебя нормальная стена, блин? Почему мы именно здесь должны? У тебя есть аргументы какие-то? Ну, а у тебя есть аргументы? Нет. Ну, блин, у меня есть аргумент, что типа... Это здесь энергетика. Здесь настоящая стена. Слушай, может, дома из окна тоже будет огромная энергетика? Это не аргумент. А что? Хочешь на белых стенах все рисовать? Я хочу рисовать в нормальном месте. Пойдем дальше. Мы живем в Москве, тут нет нормальных мест. Это Слушай. Самое нормальное тут место. Давай, либо я ухожу сейчас, либо мы вместе идем. Напомни просто, зачем я тебя сюда взял? Так, все, с меня хватит. До свидания. Как чудесно и неискушенно, и в то же время как ужасно и иронично чувствую я себя со своим познанием по отношению ко всей полноте бытия. Я открыл для себя, что прежний и человеческий, и животный мир, да вообще глубочайшая древность и прошлое всего ощутимого бытия продолжает во мне творить, любить, ненавидеть, завершать. Я внезапно пробудился среди этого сна, но пробудился лишь к сознанию, что именно сна вижу и должен впредь сна видеть, дабы не сгинуть. Thank you.
Demain matin, je sais que je me veillerai différemment que tous les autres jours. Et mon cœur délivré enfin de notre amour. Et pourtant, sans un remords, sans un regret, je partirai, toi devant moi, sans espoir de retour. Loin des yeux, loin du cœur, j'oublierai pour toujours, mais ton corps et tes bras et ta voix, mon